сухой кашель, простуда, сок алоэ, бронхолегочный настой. Вместе перемешиваем по столовой ложке 3-4 раза в день. На второй день, третий день начнет откашливаться. Прекрасное средство. Очень хорошо чистит легкие и снимает все воспаления. Бронхолегочный настой даже лечит плевриты. Также рекомендую пихтовый чай. Прекрасно снимает облегчение. Легче становится дышать. И настой бузины. Бузина лечит даже астму. Прекрасно прогревает.